сказал, вот через закон, опять не публично, хотя очень буквально неделю назад и Минрегиона, это уже четко сказали в пресс-конференции, так тихо один раз. Как раз что вы с властники, вы живете в своем будинке и вы сами определяете, как вы его обслуживаете, как вы будете в нем жить. Этот закон определяет две, три, но я бы выделил две формы управления Андрей. домом. Первое это создание ОСВП. Вторая – это управление. Керуючая компания. Но там дальше есть еще одна В результате которой пришлось принимать дополнительное, отодвигать на один год норму при, э, примусового призначения управителя, это то, что управителем может быть физично, або юридична особа и приемец. Поняли, да? Предприемость это значит коммерческая структура. Государство, вам абсолютно четко сказал, оно не имеет никакого отношения к нашему живу. И это будет, если кто-то к вам придет управлять, он придет исключительно на коммерческой основе. Он будет собирать деньги, платить налоги, причем больше в полтора раза больше, чем СБВ, И третье, самое главное вы получаете потому что к ему просто так и не по зарплате так он уже не интересный блин, я думаю есть еще третья форма она называется самоуправление это вообще идиотская форма потому что если взять Польшу создавать без создания юридического лица. То есть, зачем создавать юридическое лицо, если всем квартиры не просто скинули и договорились. Но в больших домах без создания юридического лица это абсурд. Потому что вы сами видите, у вас много людей, много как много людей, так и много мнений. Многие считают, очень ошибочно считают, что СББ это исключительно замена жертвы. Ничего подобного. Основная цель создания ОСББ, в объединения в власти, это контроль над финансовыми потоками. Первое. И второе, это механизм принятия легитимных коллективных решений. Которые, если большинство за, то меньшинство обязано подчиняться. Потому что вы живете в одном районе и обязаны все вместе одинаково э, заботиться о том месте, где вы проживаете. Вот и все. Поэтому, если стоит спор, то и как вы определяете. Либо сами свое, сами обслуживаете свой дом, и вы понимаете, что живя в нем и имея возможность контролировать, и имея председателя, которого вы можете каждый вечер увидеть из-за буткила, вы понимаете, что эффективнее будет управлять именно через СБП. Более того, еще раз хочу на, а, а, обратить ваше внимание, что СБП не прибу... моя статус неприбудковость никогда ни одной копейки НДС не была никогда не платит налогов написку. А э, ну, сейчас во всяком случае, потому что до 2015 года, э, если вы что-то сдаете в аренду, вы будучи неприбыльным, вы все равно налог на прибыль платили. С 2016 года, сейчас государство пошло на встречу, понимая, что необходимо вкладывать в домах, в жилищный сектор, оно пошло на то, что отменило, отменило, далее разъяснение, что ОСББ, даже если получают э, какие-то средства от аренды кабельных каналов, лифтов, допустим, рекламы лифтов или какое-то помещение они выделяют, раздают получают дополнительную прибыль и эти деньги тратят на свой дом, они освобождают СББ в том числе и даже от уплаты прибыли. Все, что вы сдадите в аренду, вы можете направлять на свой дом. Вот примерно так. При одинаковых условиях, примерно математически, ну, э, я математически считал, при одинаковых условиях у и управитель коммерческой компании у ОСББ на 15-20% более эффективно и более экономически выгодно, чем пилочек. Выгодно для кого? Для спиловластников. Потому что это создается исключительно для спиловластников. Там есть еще несколько. Вот самая большая проблема, это вот я объяснил вам, на пути создания ОСББ, почему раньше не создавали. Конечно. Я давно занимаюсь в разъяснительной работой по СББ. Как раз было заблуждение, что кто-то, государство, орган местного соуправления, ЖЭК, не знаю что, черт какой-то, они должны прийти и сделать нам как-то. Закон есть, чтобы делать капитальный ремонт. Где? Где? Я меня менял. Где? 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 Закон Где? есть. За приватизацию. А что, что касается всех остальных моментов, ничем не отличается, ничем не отличается от своих Я вам скажу, вы можете объединиться, собирать средства, а потом даже не обслуживать, не нанимать обслуживающий персонал компания, которая будет вам предоставлять тем же ЖЭКом. Если вам а, нравится заключить вот ну, видите, то же самое. С а вы говорите Я против сел. компании. Но только будет одно каждому... Вы определитесь, а РСБВ или управляющая компания. Вы еще расскажите скажите одно или другое. А, вы путаете Божьи дары и качественно. Ну скажем. Но вы не реагировали за это деньги. Дядя и пою, вот и все. А вам решать, нужно вам нос вы А вопрос можно?